Это взрывчатка С4, ты можешь знать о ней из игр. Очень мощная вещь, но при этом невероятно безопасная. Ты можешь резать ее ножом, поджигать и пинать, и она не сдетонирует. Ну как что-то столь мощное, как С4, может быть настолько безопасным? Все дело в его составе. С4 содержит мощное взрывчатое вещество под названием RDX, но оно сочетается с размягчающими веществами, такими как пластификаторы, которые делают его мягким, гибким и безопасным в обращении. Такое сочетание элементов не дает ему взорваться, даже если ты уронишь его на что-то тяжелое, наступишь на него или даже выстрелишь в него пулей. И только когда детонатор посылает через него сильную ударную волну, он высвобождает свою взрывную силу и бум!